Всем привет, друзья, канал Муссалим. В работе у нас Жили Тугева. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию салона. Разобрали краткий обзор по багажнике. Смотрим, кое-где вибропластом обработан. Небольшие куски на задних арках. В автомобиле одни из самых шумных мест. Пол в салоне смотрим. Также кое-где проклеен по дверям. Смотрим, небольшой квадрат также проклеен. Подготавливаем поверхность и приступаем исправлять. Закончили клеить вибропласт на Жили Тугела. Проклеен у нас пол в салоне. По дверям нанесли первый слой вибропласта, толщина его 3 мм. Приступили наносить второй слой. Мембранный шумопоглотитель 6 мм. Также проклеен пол в багажнике, задние арки, крылья. Продолжаем нашу работу. Так, друзья, заканчиваем клеить шумоизоляцию на Жили Тугела. Проклеена с мембранным шумопоглотителем пол в багажнике, задние арки. Также мембраны наносим на полу в салоне. Третий слой клеим в дверях, вибропласт 2 мм. Четвертый заключительный слой мы наносим на дверные обшивки. Шумопоглотитель 15 мм. Автомобиль готов, собираем, проверяем. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока.